Лукашенко нервничает после визита в РФ, Турция заявляет о возможном вторжении в Израиль, а американское вооружение остановило российское наступление. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Ожесточенные бои идут вдоль дуги из 3 населенных пунктов на Донбассе. Какие цели ставит РФ и как российское наступление в Харьковской области потерпело поражение? Лукашенко после визита к Путину устроил истерику. Что пошло не так в переговорах с кремлевским диктатором? Туристических поездок быть не должно. Никакого туризма, должен быть результат. Новый конфликт. Турция готова ввести войска в Израиль, а в Израиле уверены, что Эрдоган пошел по пути Саддама Хусейна. Нам нужно только быть сильными, чтобы мы могли предпринять эти шаги. Друзья, всем привет! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Оставляйте также свои комментарии и спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начнем. Американская военная помощь помогла Украине остановить наступление россиян в Харьковской области и тем самым разрушила надежды Москвы окружить Харьков, город-миллионник. Тем не менее, наступление оккупационных войск России продолжается на Донбассе, и сейчас одной из главных целей россиян является захват Покровска. Обо всем этом пишет Вашингтон-Пост, корреспонденты которого побывали на линии фронта. Покровск является важным транзитным узлом. Авторы издания уточняют, что, скорее всего, российское командование сейчас сконцентрировало все свое внимание именно на наступлении в Донецкой области. Вашингтон-Пост уточняет, войска Путина сейчас наступают вдоль дуги из 3 ключевых точек: Часового Яра, расположенного к западу от города Бахмут, небольшого промышленного города Торецк и к западу от Очеретина, села, которое находится на стратегически важной высоте. В то время как в других местах идут интенсивные бои, в том числе и на Купянском направлении и в некоторых местах на Южном фронте, наступление в Донецкой области представляет собой заметный сдвиг в тактике российских командиров. Они, похоже, извлекли уроки из прошлых ошибок и теперь добиваются устойчивых успехов для Кремля, а также угрожают украинскому городу Константиновка, который расположен на стратегической магистрали. В Генштабе ВСУ уточняют, что на Покровском направлении за сутки происходит несколько десятков боестолкновений. Россияне при попытке продвигаться вперед несут значительные потери. Самолеты F-16, которые уже в августе может получить Украина, не смогут кардинально изменить ситуацию на линии фронта. В этом признались неназванные украинские чиновники в интервью The Telegraph. В материале говорится о том, что Запад передает Украине эти истребители слишком поздно и очень мало. Всего 20 единиц до конца года. В то же время, по данным издания, всего 6 украинских пилотов были полностью подготовлены для управления этими истребителями. Еще одно важное замечание – первые самолеты не будут использоваться близко к линии фронта и для наземных атак. Главной функцией станет укрепление украинской противовоздушной обороны, перехват ракет, беспилотников и самолетов РФ. В то же время в одном из недавних интервью главнокомандующий ВСУ Александр Сырский говорил, что истребители F-16 должны находиться на расстоянии более 40 километров от линии фронта из-за риска сбития российскими силами. Тогда безопасно это поднимать F-16 в воздух во время воздушных атак, когда идут крылатые ракеты, когда идут шахеды. Они там изменяют тактику, они стали летать ниже, шахеды стали в каких-то вариантах летать выше, там, где их не достают мобильные группы. То есть тактика усложняется и усложняется. Если в воздухе будет хотя бы тех же самых несколько машин F-16 или там 6 машин F-16 будет, они не будут долетать даже до линии фронта, они будут здесь встречать этих непрошенных гостей, будут давать информацию, и там будет приниматься решение, кто его будет сбивать. Его будет сбивать ПВО, либо его будет сбивать F-16, либо его будет сбивать мобильная группа. Неважно, какая это цель. Шахед или крылатая ракета. Вот в этой в этих рутинных действиях выявятся очень многие там несовершенства, нестыковки всех существующих организационных процессов. Чуть было не сказал бизнес-процессы. Но армия — это те же самые бизнес-процессы, то есть они там не на денежном основаны, так сказать, представления, они основаны на действиях, последовательности действий и алгоритмов этих действий. И их сейчас очень многие надо будет менять.
Лукашенко отправил войска в поля. В ведомстве Хренина, не стесняясь, отчитываются, что взвод, который был сформирован на базе гвардейского зенитного ракетного полка, сейчас в полях Витебской области, и военные помогают убирать зерно. Но и это еще не все. На базе 8-й бригады радиационной, химической и биологической защиты идет подготовка и экипажей вооруженных сил для помощи в уборке урожая в Гомельской области, сообщают в Минске. Обещают, что после специальных учений военнослужащие пересядут на комбайны и вот-вот дособерут всю гречиху. Подъем у нас в 6 утра, мы едем на базу к нашей технике. Мы ее распечатываем, я еду на сушилку, отгружаем бункера с сухим зерном. Оно там сушится, перерабатывается, потом мне загружают самосвал в кузов, и я отвожу его на склад. Так вот 5-6 рейсов, это все на территории сушилки происходит. И потом я еду на поле, помогать комбайнерам забирать зерно. У Хренина также отчитали, что в битве за урожай военным помогает надежная техника, бодрость и профессионализм. Напомню, буквально в середине июля Лукашенко заявил, что ВСУ испугались белорусских военных и поэтому якобы ушли от границы с Беларусью. В Украине тогда сказали, что Лукашенко сам себе угрозу выдумал и сам ее отменил. А ВСУ как защищали границы, так и продолжают это делать. Лукашенко стал одним из первых, кто поддержал и бросился поздравлять Николаса Мадуро с 3-м по счету президентским сроком. В самой же Венесуэле граждане говорят об очередной подтасовке результатов и захвате власти. Многие уверены в безоговорочной победе оппозиции. Об этом говорили в том числе и результаты опросов среди населения. Мы боролись против этой диктатуры в течение 25 лет. Мы требуем от международного сообщества действий и реакции. Поражение ничтожного диктатора Николаса Мадуро стало очевидным. Достаточно. Мы защищаем наши 3 цвета флага, наши 7 звезд. Сегодня мы хотим, чтобы Венесуэла была свободной и уважала решения народа. Слава мужественным людям, которые выйдут за защиту своих прав. По данным Национального избирательного совета, который полностью подконтролен Мадуро, именно Мадуро победил своего оппонента Эдмунда Гонсалеса. Это кандидат от объединенной оппозиции. Диктатор Мадуро уже заявил, что народ якобы выбрал именно его, потому что так хотел сказать «нет» капитализму. Также Мадуро обещает, что вот-вот и в стране будет экономический рост и процветание. На момент записи выпуска было известно, что уже ряд стран не признает выборы легитимными, а вот среди признавших диктатора Лукашенко и Путин. Кроме того, в Венесуэле задерживают активистов, которые выступают против режима Мадуро. BBC сообщает, что из Венесуэлы ранее эмигрировали уже несколько миллионов человек, а сейчас этот отток может увеличиться. Люди вынуждены покидать страну из-за экономического и политического кризиса. Мы аплодируем народу Венесуэлы за участие в президентских выборах 28 июля. Мы отдаем должное их мужеству и приверженности демократии перед лицом репрессий и невзгод. Мы видели заявление, сделанное избирательной комиссией Венесуэлы. У нас есть серьезные опасения, что объявленный результат не отражает волю или голоса народа Венесуэлы. Крайне важно, чтобы каждый голос был подсчитан честно и прозрачно, чтобы представители избирательных органов немедленно поделились информацией с оппозицией и независимыми наблюдателями, а также чтобы избирательные органы опубликовали подробный подсчет голосов. Международное сообщество внимательно следит за этим и будет реагировать соответствующим образом. Наша команда существует благодаря вам. Поддержите ее, чтобы мы могли продолжать нашу работу. Лукашенко недоволен своими поездками за границу. Говорит, что это забирает много сил и требует концентрации внимания. А в итоге его государственные визиты – это туристические поездки. Давайте договоримся, что роль президента, как это образно говорят, открыть окно в том или ином направлении. Создать почву, основу, фундамент для будущих договоренностей членов правительства и премьер-министра. А уже правительство, прежде всего ведомые Министерством иностранных дел под контролем администрации, должны реализовывать те или иные договоренности, не говоря уже о ваших договоренностях членов правительства, которые вы достигаете в процессе своих поездок. Подводя черту, скажу, что туристических поездок быть не должно. Никакого туризма, должен быть результат.
Напомню, что такая туристическая поездка у Лукашенко состоялась в минувшие выходные. Он летал к Путину, встречались они на Валааме, ходили по монастырям да по часовням, сидели в парке и любовались пейзажем. В итоге в Минске отчитали, что обсуждалась международная повестка, вопросы безопасности, а вообще переговоры были закрыты. Эрдоган не прочь ввести турецкие войска в Израиль. Резкое заявление прозвучало, когда президент Турции восхвалял оборонную промышленность страны. Он вспомнил о конфликте на Ближнем Востоке и сказал следующее. Каков был наш импорт-экспорт в оборонной промышленности и к чему это привело? Но, дорогие братья, пусть все это не вводит нас в заблуждение. Мы должны быть очень сильными, чтобы Израиль не мог совершать эти нелепые поступки в отношении Палестины. Так же, как мы вошли в Карабах, так же, как мы вошли в Ливию, мы сможем сделать что-то подобное и с ними. У нас нет причин этого не делать. Нам нужно только быть сильными, чтобы мы могли предпринять эти шаги. Конечно, это заявление не осталось без внимания Израиля. Министр иностранных дел Израиля считает, что Эрдоган идет по пути иракского диктатора Саддама Хусейна. Поэтому ему не стоит забывать историю жизни Хусейна и чем все закончилось. Напомню, что 20 лет назад Саддам Хусейн был свергнут, отправлен за решетку. Для него в Ираке была восстановлена смертная казнь, и как итог Хусейна казнили через повешение в 2006 году. В МИД же Турции поспешили ответить и заявили: Нетаньяху закончит как Гитлер. Письмо с чумной палочкой было отправлено министру внутренних дел Франции Жеральду Дарманьену. Содержимое конверта сейчас отправлено на дополнительные экспертизы, пишет французская пресса. Известно, что посылку нашли в сортировочном центре почты на востоке Франции. В конверте был черный порошок, и по предварительной версии специалисты выявили следы чумной палочки. Однако сейчас все требует дополнительной проверки, ведь может идти речь и о ложноположительном результате, уточняют во Франции. На момент записи видео не были известны окончательные результаты этой экспертизы, как и то, кто мог отправить это письмо. В Париже уточняют, что помимо порошка в конверте было оставлено сообщение для главы МВД с расовыми оскорблениями. Напомню, одним из самых громких актов биотерроризма считается история с рассылкой писем со спорами сибирской язвы. Произошло это в начале 2000-х в США. Такие письма были отправлены в офисы СМИ и 2 сенаторам. В итоге заразились 22 человека, 5 из них спасти не удалось. Друзья, спасибо вам за поддержку, вы наша опора, и напомню, что ваша помощь и участие помогает нам делать работу и видеться с вами каждый день. Постоянных донаторов и их комментарии вы видите сейчас на экране, мы благодарны за эту поддержку. Если же вы хотите присоединиться к их числу, то нажимайте на кнопку «Спасибо» под нашим роликом или становитесь постоянным спонсором нашего канала. Мы с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.